У России порушила новую справу актриси оппозиционерки Яны Трояновой. В средствах массовой информации опубликована видеозапись, на которой актриса Яна Троянова публично выражает поддержку призывам к убийству русских, в том числе детей. Председатель Следственного комитета Российской Федерации Александр Иванович Бастрыкин поручил Главному следственному управлению СК России организовать по данному факту процессуальную проверку, в рамках которой будет дана правовая оценка озвученным высказыванием. Все через фразу сказану в останньому інтерв'ю про те, що війну росіян перед українцями не можна порівняти ні з чим. Конечно, мы сегодня заслуживаем, когда нам кричат, мы очень большая сторона, потому что мы до фашизма докатились. Донос на актрису накатала скандальная депутатка Держдумы Кузнецова. Та самая, которая помогает красти украинских детей и выгадывает дикие истории про доследы на них и продаж их до Америки на органы. Обращаемся в Следственный комитет России с просьбой проверить эти публичные высказывания в отношении наших детей. Как это страшно слышать, особенно от женщины. Останніми руками Троянова наговорила собі на чималий термін – за мірками російських недозаконів. Що эти орки с з якою они туди зашли, і е, там птицы не поют, не остаются після того, як вони прошлись. Все живое выкашивалось і викашується. Вона не боїться кричати на весь світ про реальність життя в Росії і про те, що в цьому і є причина такої кровожерливості простих людей. Моя страна сегодня оккупант, агрессор, фашистская страна, напала на соседей, на Украину. Деградация позволила, и алкоголизм позволил прийти нашей стране, она заслуживает того, чтобы действительно свалиться на это дно, потому что так жила всегда. Да? жила в домашнем насилии всегда, да? жила во лжи, лицемерии, эгоизме, эгоцентризме. Да? Другое дело несправедливость заключается в том, что да убейте вы там друг друга уже. Но почему мы нападаем на, на соседнюю страну? С презирством та ненавистью говорить про крывавого диктатора. А так-то это не страшная бабуся. Смешно ужасно на его каблучки смотреть вообще на него. Как он себя ведет, как он разговаривает. Разве это великий человек сидит? Мечта. Мечта. Я с первого дня начала думать, как его конечно. А психолог у меня спрашивает. У меня только вот интересно, а как вы убили бы Путина? Ну вот, допустим, вот вы встретились. И тут я начинаю разводить руками, и передо мной лежит ручка. Я говорю, ручкой, я его убью ручкой. И, звичайно, позиция Трояновой – это здоровая позиция, яка має зараз бути у всех адекватных россиян, не сгодных с войной. Это точка невозврата. Все сделано уже, понимаешь? Это мы никогда не отмотаем назад. Мы никогда не воскресим людей, которых убил путинский режим, понимаешь? Мы никогда не выплатим Украине, кроме репараций этих и чего угодно, да? Это не, это не про деньги речь, да? Не выплатим мы того, что мы натворили там. А может, хватит, а, ради этой дурацкой страны гибнуть? Да какого хрена? Она всех сожрет и перемолит, понимаешь? Вот что меня бесит. Меня по ночам иногда это выворачивает. Я вставала и курила вот так и думала, ну ненавижу, понимаешь? Ненавижу. Адже навіть повтікавши за кордон, вина за те, що сталося на кожному громадянині Росії: народ один, батьківщина одна, і відповідальність одна. Тільки хтось відповідатиме перед трибуналом, а хтось до кінця життя намагатиметься все виправити. Ми будемо возміщати ущерб перед Україною, якщо нам дозволить Україна і. Делать все возможное, чтобы построить мир обратно. И, возможно, мы не получим прощения в этой жизни, по крайней мере, мне 50. Возможно, я уже не застану это время, когда, если нас простила бы Украина. Но просить прощения, я имею право. Я не имею права ждать прощения. Но я буду каяться, я буду просить прощения, и я буду делать все полезное для того, чтобы возместить этот ущерб. Було б тільки кому виправляти, бо поки путінський режим існує, він щодня пожирає найкращих представників країни при цьому плодячи лише злодіїв, убивць та доносчиків.